Добрый вечер, Москва. Привет! Спасибо большое, что пришли. Сегодня самый важный для меня день, действительно, то, что я делаю всю жизнь, то, что я люблю, наконец, обрело форму, книгу. Спасибо Мише, что Миша Мищенко, что сегодня будет музыкой к моим стихам. Пошло, видно, с детских пор, даже горе, и то в размах. Мне хотелось, чтоб целый двор говорил о моих слезах и смеялась всегда взахлёб, говорила других звончей. Мне хотелось, чтоб всех озноб колотил от моих речей. Повзрослев, поняла уже, не таких хотят женихи. И из крика в своей душе научилась писать стихи. И пока разум не станет тих, я хочу, чтобы даже ты говорила о стихах моих. В моих стихах не будет вас. Вот плата за разлуку. Я вам тяну последний раз мою худую руку. В моих глазах вам нет огня. Все поутихли страсти. О, как не ново для меня колоду бить на масти. Тебе нет, вам балет, не пиковая дама. Моя любовь сошла на нет. Классическая драма. Тебе нет, вам упрек, мне ход конем и джокер. Хороший выдался урок, то в шахматы, то в покер, то в домино играть черед, то в русскую рулетку. Душа болит, а вы мне в рот от головы таблетку. Пусть лучше солнце яркий свет, ко мне спешит упрямо вам. Нет. Тебе валет, мне пиковая дама. Ритм в моей голове рождает слово. Я живу на износ, не жалею сердца. Я боюсь тишины, значит, мир мой снова на одном человеке готов вертеться. Я беру тебя за основу мира, потому что ты выбираешь правду. Мой Господь сказал, сотвори кумира. Я беру тебя за основу ада, но молчу. Спасибо за это слабость. Я хожу по кругу, живу по краю. Обожать тебя, все, что мне осталось. Я беру тебя за основу рая. У тебя есть я, у меня есть сердце, и оно теперь ко всему готово, и тебе теперь никуда не деться. Я беру тебя за основу слова. Что-то грусть рождает, что-то смех. Много разных сказок на земле. Самая печальная из всех — сказка о потерянном тепле. Холод в сердце гасит все огни. Все бы ничего, но вот беда. В этой сказке, как ни поверни, люди расстаются навсегда. Но пока мы греем на двоих этот мир, я тихо прошепчу и с тобой согретых рук твоих больше и тепло не отпущу.
все у меня, мой город. Ты все можешь, ты всех сильнее. Спрячь меня за зеленые горы, от всего меня спрячь на земле. От машин, светофоров, зданий, от людей, что не слышат нас. Понимаешь, и мы устанем, если нам не сбежать сейчас. Мы живем от домов до станций, как в асфальте кипит земля. Понимаешь, мы можем сдаться, но ведь этого нам нельзя. Не хочу я ждать светофоров или ждать в магазине сдачи. Спрячь меня за зеленые горы, от всего на планете спрячь. Мне становится страшно, когда ты молчишь, будто сказано было последнее слово. И мне нужно хоть чем-то нарушить тишь, и мне нужно твой голос услышать снова. Мне становится страшно, когда в торопях ты меня обнимаешь пред самой разлукой. Столько нежности в сильных твоих руках, но мне страшно, что ты вдруг отпустишь руку. Мне становится страшно, когда перед сном ты сидишь у окна, не уныло, не весело, словно видишь ты бездну за этим окном и скрываешь печаль в замирании кресел. А давай бросим все и уедем в Париж. Будет наша любовь открываться по новой. Мне становится страшно. Сказано было последнее слово. Я теперь без труда грусть сменяю на смех. Я теперь не держу проходящее мимо. Ты просил меня стать самой сильной из всех. Так любуйся, насколько я неуязвима. Я теперь не сижу в тишине гробовой, не впадаю в тоску, не впадаю в немилость. Ты учил меня брать все от жизни с лихвой. Так любуйся, как много во мне поместилось. Но что лучше всего, я умею любить. Так умею любить, что другим и не снилось. Ты учил меня лгать. Учил меня жить. Да гордись, наконец, я всему научилась. Меня убивает и делает резкой, и делает сильной до мозга костей, большая, как солнце, с искрящимся блеском. Безумная, страшная вера в людей. Я верю в слова, что, как правило, мало, несут за собой, забывая за день, и делает сердце безумно усталым. Людская, никчемная, глупая лень. Я верю в поступки, что им непривычны, простой, бескорыстный мотив разных дел. Я верю, что каждый внутри безграничен, но в каждом, увы, я встречаю предел. Куда только мысли меня не носили, пока я молчала, о слабых скорбя. Меня убивает, но делает сильной, безумная, страшная вера в тебя. Моему лучшему другу. Обещай, что вернешься домой. Эти зимы меня одолеют. Я смотрю на тебя и не смею прикоснуться холодной рукой. Обещай, что не будешь скучать. Нам обоим запомнятся годы этой странной, глупой свободы. Но
научивший любить и прощать. Обещай, что в далеком краю, если станет тебе одиноко, ты прочтешь те добрые строки про бескрайнюю нежность мою. И поселится в сердце покой. Нет тебя мне на свете дороже. Обещай, что когда-нибудь все же ты, конечно, вернешься домой. Тебе повторяю, не бойся его. Я знаю, что здесь не хватает кого-то, но все не пойму. Не хватает кого. Шуршат половицы безлюдной прихожей, и как-то прохладно теперь у печи. И в это мгновение не верится, Боже, без ветра потухло четыре свечи. Я, кажется, сплю, но меня не разбудят. Неужто нельзя на земле без потери? И в это мгновение не верится, люди, без ветра открылась парадная дверь, и сердцем почуялась злая свобода. Я села и смолкла, рукав теребя. Мне кажется, здесь не хватает кого-то. И знаю я, здесь не хватает тебя. Вы, дорогой мой, очевидно, гений. Факт налицо, со всякой стороны. Поверьте мне, из лучших побуждений я вас прошу уехать из страны. Оставьте дом, поездите по свету. А коли у вас достаток на нуле, я даже вам сама куплю билеты в любую точку мира на земле. Живите в море и в горах, на суше, в безлюдном мире и среди людей. Поверьте мне, так право будет лучше для ваших нескончаемых идей. Нет того, что тяжела реальность моей страны. Нет, не на злобу дня, а от того, что ваша гениальность уже в коне измучила меня. Есть у людей ужасные законы, и этим я законом подчинюсь. Не наберу я номер телефона, хотя его я помню наизусть. Не буду я с наивностью младенца пускать теперь кого попало в дом. Принимать все слишком близко к сердцу, вполне удобный для судьбы закон. Искать самой внутри себя ответы, печаль в душе, выказывать за смех закон, не выдавать своих секретов, пожалуй, самый правильный из всех. И сердце не сомкнется от удушья, когда нельзя ни думать, ни дышать. Есть у людей законы равнодушия, и я их научилась принимать. Я сейчас прочитаю стих, второй раз читаю его на публике и волнуюсь, но не хочется. Подруги, в сердце черствее стали. Я потеряла вас, девушка без печали, с дьявольским блеском глаз. В ваших чернявых прядях чужды мне все ветра. Я ухожу, не глядя, злая моя сестра. Не отзоветесь, горестно, вихри циничных бурь, повесть о страшной повести двух замолчавших дур. По разные стороны изгнаны, все решено само. На девичьей дружбе издавна дурное висит клеймо. Сердцем слетевшим вниз на эшафот покаяться. Где же твое держись? Не
Бады, моя красавица, не было. Где была, когда я падала? Лицами убогими, душами убогими. Были мы бегливыми, стали мы безногими. По разные стороны, радуйтесь, вороны. Видишь ли, родная, я теперь свободна. Стихи не о страсти, стихи о напасти. Стихи с рифмой ломаны, грехи болью скованы. И изгнаны вон одной из сторон. Ты ли мне виделась, когда я не двигалась? Ты ли опора? Ты ли без укора тащил меня из позора, из рук мужских, из одиночества? Нет, ваше высочество, не было. Где была, когда я падала? Как шептать, ты первая за спиной моей? Я дружна со стервою голубых кровей. Осуждаю, но что ты? В ночь до субботы я сама была падкая на ненастоящие, вечно блестящие лица уродов. Лица, что лили из рук моих боль, лица, что лили в меня алкоголь, лица, которые мне не сдались, лица, что в раз от меня отреклись. Так вот и глазей погода, я стала с колен. Иуду видели у самых стен? Вот он в друговом лице, вот он трется на крыльце. Уходи, красавица, вам со мной не справиться. В мыслях острее спицы был роковой размах. Девушка из темницы меньшилась на глазах. Девушка без печали, с дьявольским блеском глаз. Сердце черствее стали, я презираю вас. Рулетка. А давай в русскую рулетку, ставь табуретку, видимся редко. А теперь будем еще реже. Страшно, конечно, но коли делать нечего, проигравшему достается вечность, беспечность, любовь человечья, все церковные свечи, новый пиджак на плечи. Что ж, коль ни внутри, ни снаружи, я тебе ненужная. Решим вопрос радикально. Стол овальный, лампа подвальная. Раз, два, три. Стреляй. Рома глоток. Спущен курок. Мимо. Видать, не срок. Но каков урок? Каков размах? Итак, револьвер у меня в руках. Раз, два, три. Бабах. В глазах потемнело. Боже мой, какая я смелая. Что ж я наделала? Но тут одеяло белое с тела слетело. Так выходит, ничего и не было. А как же вечность, беспечность, любовь человечья? Все померещилось. Все померещилось. Знаешь, говорят сны с четверга на пятницу. Вещи. Я хочу быть ребенком, наивным и смелым, ничего не бояться и верить в добро. Я бы снова писала по черному белому 2+2, но 4, конечно, равно. Я, конечно, боялась бы в школу без сметки. И, конечно, бежал бы первый звонка, с каждых чашек молочных спевала бы пенки. И не знала бы вовсе, что значит тоска. Я боялась бы папу и маму, наверное. Я боялась бы поздно вернуться домой. Мне казалось бы, все в этой жизни бессмертно. И ничто не тревожило в детский покой. Я хотела бы плакать от ссадин и шишек. И не плакать от горя ушедших людей. Я без всякой любви целовала б мальчишек. Я б ребенком была среди этих детей. Но, похоже, я выросла, стала огромной.
беззащитный, добрый, хороший и злой, и домашней я стала, и стала бездомной, и тяжелой я стала, и стала простой. Большое спасибо. Я теперь ничего не ищу, значит, я ничего не теряю. Эти поиски ада и рая больше мысли свои не пущу. Я теперь не жалею себя, значит, хватит на многое силы. Раньше много у Бога просила, возвращаю, душою скрипя. Не шатаюсь по отчим домам, отпускаю любимых без боя. Эти поиски сна и покоя все расставили мне по местам. И реже грущу, и все реже шатаюсь по краю. Если я ничего не теряю, значит, я ничего не ищу. Я жизнь свою теперь не тороплю. Проходит лето, так необходимо, но все же осень я тебя люблю. Какой бы ты ни скрывала зиму, каким бы ни был уходящий день, я научилась принимать как данность любую навалившуюся тень, любую одолевшую усталость. Ведь впереди неведанное мне, а прошлое так мало в жизни значит. Я научилась дорожить вдвойне всем тем, что называют настоящим. Спасибо. Впервые морщинки коснулись лица. Две тонкие нити окутали очи. Я в зеркале вижу начало конца, как вижу в окне наступление ночи. Впервые коснулась души моей грусть, едва уловимая, но с перспективой. Я в будущем вижу изогнутый путь, местами несчастный, местами счастливый. И первых потерь нескончаемый груз на сердце лежит тугим покрывалом. Пусть их мой глаголит из тысячи уст, из чьих-то с надрывом, из чьих-то устала. Июльский рассвет сторожит у кольца. Поллета прошло, так много и мало. Я в зеркале вижу начало конца. Но верится мне, это только начало. Покой. Долгожданный покой заступает ногой на порог. Вяло тащит стопу из ботинка на коврик в прихожей и волочит при жизни ко мне похоронный венок и кладет на кровать, улыбаясь невидимой рожей. Говорит: я покой, я пришел, ты меня очень ждал. Ни любви, ни тоски, ни душевных метаний отныне. Одевайся в пальто, и мы молча пойдем на причал погулять у реки по невиданной сердцу причине. Погуляем по городу молча, без мыслей и дум, без друзей и подруг, без тревоги и планов на завтра. Не придет ничего на усталый рассеянный ум, кроме мысли о море, и ты себе купишь плацкарты. Я стою и иду на вокзал, а за мною покой ровно дышит мою распрямленную гордостью спину. Я его не гоню, он помог мне сегодня с тобой наконец до конца распрощаться, не наполовину. А у моря, я верю, я снова смогу любить, и отпустит покой, взамен не оставив радости. Но пока мой покой помогает мне все забыть, помогает забыть то, что в памяти жить.
Здесь принято курить без промежутков. Здесь без стыда положено бросать. Здесь из маршрутки прыгают в маршрутку, а из кровати в новую кровать. Тут не ревнуют, не боятся Бога. Здесь каждый третий друг у друга враг. Здесь каждая протоптана дорога, и каждый перевыкопан овраг. Глаза не смотрят, смотрят на ботинки. Там, где грешат, там и молитвы чтут. Свободные колдуют вечеринки, но больше про свободу не поют. Здесь принято ночами не любить. Здесь принято волос не докасаться. Ах, только б мне себя не позабыть. Ах, только б самому. Я последний из тех, кто носит под сердцем ложь, кто бьет спину ножом и тешит себя пустым. Ты не любишь меня, не любишь, да ну и что ж, я до края презрением, презрением полон твоим. Я последний из жалких, из немощных, из скупых. Я из тех, кто всю злобу копит в неживой тишине. Я тебе написал безразличие полный стих. Я тебе написал стих бессмысленный, стих обо мне. Не прочтешь его, знаю, да право, и не читай. В этой ярости столько с тобой нам ненужных фраз. На мое, но шепни мне хоть что-то, твое прощай, на твое не смотри. Я смотрю, не скрывая глаз. Мы сидим до утра на полу, не меняя поз. От того ли, что мы боимся прогнать покой, я последний из тех, кто любит тебя до слез. Я последний из тех, кто любит тебя любой. Пожив немного на море, я еще больше полюбила природу. И сейчас хочу рассказать стих об этом. Дом мой зеленый лес, трава моя постель. Если дожди с небес, я ухожу под ель. Слушаю шум воды, шорох дубовых рощ. Если захочешь ты, вряд ли меня найдешь. Мне хорошо среди птиц, диких моих зверей. Я устаю от лиц, с возрастом все быстрее. Счастье мне у песков, слушать ночной прибой. Мне хорошо без слов, выдуманных тобой. Значит, что далека встреча у нас. И где? В городе мне тоска. Страшно среди людей. Всегда искал легкий путь, но не находил. Я жалею забытых мной, я жалею, что был не смел. Я жалею, что за спиной я плеваться порой смел. Я жалею, что был неправ, выбирая всегда не тех. Что поделать, сказался нрав, человека тянет на грех. Вот. И снова билет, вокзал. Город мой мне теперь не мил. Я по жизни всегда искал легкий путь, но не находил. Письмо. Я должен тебе обо всем написать. Прости, что вот так. Не решился иначе. Конечно, честнее об этом сказать. Но я не люблю, как ты плачешь.
Еще не люблю, как ты гладишь пиджак. Не нравится голос твой по телефону. В квартире у нас постоянный бардак, что даже нельзя подступиться к балкону. Не нравится суп твой, халат голубой и вечно печальный сигнал интонации. Я это к чему говорю? Нам с тобой, похоже, пора непременно расстаться. Я сам и не понял, как сердце в груди к тебе перестало стремиться и биться. А значит, разлука нас ждет впереди. Прости, что письмо я решил распроститься. Прощай, не ругайся, другого найди. Пришло, видно, время нас переиначить. Не злись на меня, но я должен уйти. Прости, что письмо не решился иначе. Кольцо. Давай все расставим с тобой по местам. К тебе у меня ни любви, ни тревоги. Но что ты все стала на этом пороге? Но что ты все ходишь за мной по пятам? Да, я понимаю, душа пополам. Но ты и жене моей делаешь больно. Послушай, не надо, устал я, довольно. Но что ты все ходишь за мной по бедам? Как хочешь, читай по глазам, по словам. С тобой не быть нам ни в горе, ни в счастье. К тебе у меня ни стремления, ни страсти. Но что ты все ходишь за мной по бедам? Я видел идущие вдаль поезда. Я видел, как в море уходят фрегаты. Я видел, как ты тяжело, виновата, уходишь из жизни моей навсегда. О дружбе. Я другом стал плохому человеку. Он лжец и вор, завистник и дурак. Но я за ним пойду в огонь и реку, и этого не объяснить никак. Он некрасив собой, горд не к месту, спесив и резок, нелюдимый слеп, и обувь взять да починить к аресту. Из рук скупых последний вырвал хлеб. Но вижу я, он хочет отогреться, и я тяну к нему свою ладонь. Мне верится, что и в пустое сердце когда-нибудь поселится огонь. Без шарфа, в пальто, в помятом свитере, обреченно вглядываясь в снег, бродит по проспектам. Вы не видели самый лишний в мире человек? Ни семьи, ни друга, ни товарища. Но зато какая благодать в комнате, похожей на пристанище, развалиться с чаем на кровати. Не жалея дней минувших истины, не тоскуя по былой любви человек, но сделайся неистовым, Господи, его благослови. Кажется, порой мне все исправится. Станет человек большим до звезд, и, конечно, человек прославится, сильным станет человек всерьез. Но опять одев пальто и валенки, от земли не отрывая век, вышел из подъезда, очень маленький, никому не нужный человек. Прочитаю стих, который называется «Мама». Я знаю, что мои родители, к сожалению, не смогли сегодня прийти сюда, но они смотрят «Мама, папа». Я вас очень-очень-очень люблю. Знаешь, мама, сразил меня тяжкий недуг. Все мне кажется в жизни пустым, незначительным, мелочным. От меня отвернется вот-вот мой единственный друг и уйдет от меня навсегда, моя бедная девочка. Знаешь, мама,
Устал я от жизни такой бестолковой, бессмысленной. Мне бы дернуть на море, да нету для этого средств. По-хорошему, мама, мне нужно собраться с мыслями. Сколько грустью своей родных искалечил сердец. Может, эта дурная зима так меня изувечила. Может, жалость к себе, может, время крадущее ли. Знаешь, мама, я часто мечтаю о вечности, а особенно ночью, когда на меня опускается тень. Плачет мама и шепчет мне ласковым голосом, теребя на иссохшей руке золотое кольцо. Знаешь, сын, в этой жизни бывают и светлые полосы, и святая улыбка ее озарила лицо. Вера, надежда, любовь. Я видел, как Надежда собирает чемодан. И я кричал ей: «Надя, не уходи, постой!» Но Надя наливала вино в пустой стакан и говорила тихо: «Ты как стакан пустой!» И я хватал Надежду за платье и пиджак и обещал ей горы и море обещал. Но Надя отвечала: «Какой же ты дурак!» Ушли любовь и вера, и мой черед настал. Ушла, не хлопнув дверью, не погасив мечты. Я даже не заметил, как в жилах стынет кровь. Пока кричал я вслед ей: «Надежда, не спеши!» Ее в такси сажали и вера, и любовь. Взяв микрофон и сдерживая смех, я вскрикнула, подобившись мерзавцу: «А эту женщину любил я меньше всех!» И указал на брошенную пальцем. Она стояла посреди толпы, толпа смеялась, потирая руки. Я видел, как меняются черты ее лица от накатившей скуки. Я наблюдал спокойный, добрый взгляд. В ее лице блуждало безразличие к безумцам, что кусают и шипят. Я меньшился от этого величия. Она ушла под угасавший смех больной толпы, а я стоял и мялся. Ведь эту женщину любил я больше всех. Но по сей день я и в этом не признался. Скажите мне, вы, люди, замечали, уткнувшись в телефоны и на стены, глаза собаки, полные печали, живущие возле метрополитена? Когда она лежит, потупив морду, как будто виновата перед нами, что от отсутствия породы ее не гладят добрыми руками. Ей нужно мало для поднятия духа, чтоб кто-нибудь из проходящей тыщи остановился и, коснувшись уха, ей положил под нос остатки пищи. И горько мне, особенно ночами, что не могу я, преклонив колено, забрать собаку с добрыми глазами, живущую у метрополитена. Спасибо. Тебя я вчера увидел, окаменел и отжил. Ты стала такой прекрасной, игривой и озорной. Все тело мое пронзило безудержной острой дрожью. Но я же теперь не смею к тебе прикоснуться рукой. Ты весело улыбалась и мялась на тонких ножках,
держала его за плечи и нежно смотрела вверх. Меня же во всего пронзило безудержной острой дрожью, пока я стояла и слушала твой радостный этот смех. Меня ты не замечала, а впрочем, оно и славно. Я тихо стоял в сторонке и слова не смел сказать. Так странно, смешно и глупо, и, Боже, совсем недавно я был к тебе равнодушен, но ты не могла дышать. Теперь ты стоишь чужая. Чем дальше, тем мне дороже, и кажешься мне прекрасным, немыслимый, дорогой. Все тело мое обратило безудержно острой дрожью, но я же теперь не смею к тебе прикоснуться рукой. Лена, всем Лена. Надеюсь, не посвящается, кстати. Я сегодня к тебе не приду. Завтра тоже не жди меня, Лена. Дом твой стал ненавистнее плена. Лучше я себе новый найду. Ты хорошая, Лена, пойми. Просто сердце порой остывает. Я гляжу на тебя и не знаю, как мы стали чужими людьми. Я не знаю, о чем рассказать. Я не знаю, зачем нам встречаться. Я бы рад, как дурак, улыбаться. Но мне, Лена, так хочется спать. Мы могли бы вот так, не любя, очень долго прожить, не ругаясь, но... Прости, Лена, я собираюсь навсегда убежать от тебя. И все мысли, как будто в бреду, стали тесными. Койка и стены. Ты сегодня не жди меня, Лена, да и завтра я, Лена, не приду. Кажется, я остыл. Кажется, я ослеп. Был я с тобой без сил, а без тебя окреп. Милая, не скучай, лучше себе сыщи. Вся наша жизнь — трамвай, вся наша жизнь — пути. Видишь, и наш маршрут словно пришел к концу. Знаешь, напрасный труд двигаться по кольцу. Дом твой мне стал постыл, пресным мне стал твой хлеб. Видишь ли, я остыл. Видишь ли, я ослеп. Представь на секунду последний рассвет. Постель лежит, окруженный врачами. Мужчина и женщина, 30 лет, без тени сомнений, без капли печали. Он смотрит на стену, на ней же портрет. На нем улыбается всеми лучами прекрасная женщина, 30 лет, без тени сомнений, без капли печали. И видят врачи, он бесспорно готов. Пусть встретят друг друга в невиданной дали. Мужчины и женщины, без возрастов, без тени сомнения, без капли печали. Последний погубил себя поэт. Бездарностью сменилась гениальность, и ничего святого не осталось ни на одной из 9 планет. Поэт писал не вечность для толпы, пустыми наслаждаясь похвалами, и вечность насмехалась над словами, и славили его пустые лбы.
безликий носили на руках. Незрячим стал поэт и бестолковым, и вечность пустотой плевалось слово, и меньшилось величие в стихах. Закатом стал обещанный рассвет, величие переродилось в жалость. Ни одного поэта не осталось, ни на одной из 9 планет. Делайте вид, что на сердце покой. Это ваш шанс избежать обязательства. Всем объяснять, что случилось с тобой. Будьте приветливы, доброжелательны, стрессоустойчивы, в чем-то просты. Больше читайте, тогда обязательно мысли и речи не будут пусты. Не осуждайте других, не злорадствуйте. Помните истину. Прошлого нет, возраст не важен, указанный в паспорте. Только душа знает, сколько вам лет. Будет тогда в жизни все замечательно, снимет любую печаль как рукой. Но главное здесь, при любых обстоятельствах, делайте вид, что на сердце покой. Wait, okay.